Ну, любую песню на караоке вам нужно первое, это написать исполнителя, какую песню вы хотите петь. Второе, что вы будете использовать, саундпад, бота, либо же какие-то средства другие, там, допустим, гитара и так далее. И написать мне, если вы используете бота, то ссылочку, пожалуйста, на видос с Ютуба или откуда вы там хотите взять трек. Так, где Little Fix, первый выйти? Я написал, что я могу делать. Ладно. Если кто хочет привет и передать, пишите первому слоту. Так, сейчас чекну. Так, давайте мне в ЛС напишите там, кто хочет первый. Все, понял, я уже увидел. Алло. Алло, привет, что за тебе? Здравствуйте. Что вы хотите спеть? Марат, руку подними. Иди. А вы хотите дуо? А, не слышно? Да-да-да. О, сейчас, подожди, у меня считаю. Сейчас, подожди, блядь, как на громкую поставить, блядь? Алло. Алло. О, алло, подними Марата. Я ему отправил. Рад, быстро поднимись на трибуну. Давай быстрее домой пойду. В смысле не Так, сможешь, пиздец, блядь? у меня горло охрипло, нахуй, я орал, Да привет, блядь. Привет, похуй, привет. давай. Привет. А сейчас здесь тайминг ебаный Я будет. прям А, Да не бомбит очень похуй. бота, правильно понимаю? Да. А чё? Мы А чем он хотим будет? инстасамку и что? А, Сам ясно. лично. А какой ему парт? Я забыл, все. Пиздец. Пока Это что сейчас будет. приготовьтесь, Сука, пока что я пиздец. найду все, но... А, да. Это типа сейчас мы должны кринжевать Сейчас я перед ботаю мутно, Сорокс. а ты ебать нахуй. Пиздец. О. Да похуй, похуй, это мета. Это мета, Андрей, давай. Метода. О, можно сейчас снизу, пожалуйста. Так, Где сейчас. мне ботнуть? А, да, все, нужно. Ну, сейчас посмотрим. Стал прикол, бота Инстасамка, пошел. ну и что, да? Да. Не, Не, ну и что там, и что э, и что э. А погоди, Лер, а этот после вот это и что, типа, первый куплет, типа, я пою до I don't like friends, да? Дальше ты. Или фул куплет. Да. А, Нет, все. нет. Только первую часть, а вторую я, потом все вместе, да. Но Короче, он сегодня. передаю привет Игорю Пупсику. Тихо. Ух, ебать орёт, блядь. Пиздец. Все, ладно, я не буду тебя слушать. И что? Ну, блядь, И пой! что? Алло! Если что. Блядь, Сухья, мне сейчас лет знаешь, это мой френд не рисус. I don't mind person, не my man, I don't like friends. И что? говоришь, А баня ты... тупая, сука, твой, чу сюда в нашем дуре, лепрись, твоя маленькая жопа, посмотри на мою новую фуру. Люба, И слушай, что? пасу каждый И день, что? и сосагами. И что? Что? Чу сама не сидя, Ладно, куча дай на смотрю. уши нет, я твоя мама нет. Главное, различных дня. Мужчины, кучные лучшие. Я твоя мама, Yes, я. Я I'm сама bad bad bitch, bitch, man. мама, Я я люблю люблю жирный жирный член член, моего моя дизна вагина. веб. Большая Уша тетя мэп. тетяна, Большая выше тетя... А, блядь, нищий, хава, харич, нифига. миша. What's А up with сказал, ты my моя мама, money? нет, That's я my сама best bad bitch bitch, now. на моя Bad bad bitch bitch, ass, с на маленьким моих нехлес, стресс, на моих на моих сиськах сиськах, пресс. Dirty Сильнее, religion, yes. чем Dirty есть. money, Мы shit, ищем, а будьте куча на на уши. улице. Он Я сказал, сказала, ты моя снова мама, маме, ей. бичтует меня. И И что? что? Чуть мое не ищет И меня. И что? что? Куча на уши мне. И И что? что? Я твоя маме, И и что? что? Главное, бичтует меня. И И что? что? Чуть сама не ищет И меня. И что? что? Куча на уши И мне. И что? что? Я твоя маме, И и что? что? И И что? что? И что? Бля, я, короче, в начале текста вообще нахуй забыл, я запутался, блядь. Я по памяти, типа, охуерил. А, похуй, Как тебе, покринжевали Сережа, мы даже. тебе понравились? Да. Ребята, проголосовать за первых Не выступавших на голосуйте, этой пожалуйста. трибуне, можете в чатике голосования, вон. А. Голосуйте. А две песни можно? Ну, Да. куда же ты соло? Это было 10 О! из 10. Да, мне Если никого нет, понравилось. можно еще одну? Никого нет, но...
Алло. Как сказать? Ну ладно, можно, можно какую. А чё мне Мне на очень... нетеринку? Да, не через ВК, это, короче, трек, А, который сама спокойно. писала, бля. Ну, нахуй. Сейчас. Я его найду. Ну, за такое, мне кажется, надо реальную реакцию им поставить. Ну, он её обычно его писал, когда мне было 15, а мне уже 20 так-то. Ого. А можно пригласить? Я ещё петь умею, уху. Я проживаю все учения, все шрамы, что остались, растекутся в этой куче кодеина. Остой хотя бы рваная рана, чтобы шрам тебе остался. Я недавно вспоминал все то, что не могу вернуть, очень сказать, всем будет глупо, но напишу снова расскажу. Думаться в писек стану ближе, чем все мои друзья, которые лишь трусы рядом. Приготовь нам парный гроб. Я забуду все, что связано с тобой. И все это кровь, и все это слезы, чтобы спать, и все воды затопили весь мой дом. Приготовь мне пару слов, чтобы их услышала, знаете, ушел. Если твои слова обманы, все, что слышал, с твоих уст, они причины моей боли. Ты отмажешься и скажешь, что всегда с тобой рядом, после бросишь через пару дней. Тебе это глупо, и когда тишком глотал я год назад, уже совсем не помогают. Я не могу уснуть пораньше, ведь все мысли до вечера поют. Узел затяну. Я обещал до своего следа, но ты больше обещал, раз один ты будь печален. Приготовив нам парню игру. Я забуду все, что связано с тобой. И все это кровь, и все эти слезы, что пускал все эти годы, затупили весь мой дом. Приготовь мне пару слов, чтобы их услышала за тем, что все твои слова обманут, все, что слышно, твои уста не причина моей боли. Приготовь нам парный гроб. Я забуду все, что связано с тобой. И все это кровь, и все эти слезы, что пускал все эти годы, затопили весь мой дом. Дум-дум, все. Круто, круто, конечно, было бы, ну, погромче чуть-чуть, но, в принципе, плюс-минус я понял. Не могу. А, голосуйте, ребята, это первые, кто выступали на этой трибуне, я думаю, нужно дать, ну, реакции им, голосование. Вот, спасибо, есть кому там привет да, передать, спасибо. Пожелай там что-то. Да, есть, я люблю Шизуки, Little Fizz меня игнорит О. уже миллион лет, я бы его убила. А? Я люблю всех контролов и всех юзеров на трибуне, всем пока. Шизуки пока. Тоже любят. Пока, спасибо. Если что, ребята, сейчас. Пишите второму слоту насчет заявок. Вот. Я передаю чисто привет. Кстати, привет от Ром46. Даничу сладенькому. ПЖ-ПЖ. Ребят, чтобы спеть на трибуне, повторяю еще раз. Первое. Если вы хотите спеть, пишите мне в личные сообщения. Окей, второе. Песню, которую вы хотите спеть. Если вы хотите через бота, то скидывайте название трека, либо же ссылку на YouTube. Второе. Если вы не хотите через бота, просто можете так, там, допустим, через гитару, либо же через укулеле, то пишите тоже, что типа без бота, просто с укулеле. Либо же с саундпадом тоже можно выступить. Вот. Главное, чтобы вас было слышно. Так, сейчас следующего вызову. Передаю привет Лёше Ласту. Так. Так, алло. Алло. Так, сейчас, погоди. Врублю. Пока что приготовься, там текст найди. Передаю также привет сыну, Вике, вроде бы всех. Не менее молодым, я один на миллион, но будет ли мы не один? У меня есть все, но нет, хочу звать один. А? Бога нет, но я молюсь, ведь Бог един. Тэй-тэй-тэй, это останови, это дерьмо. Ты слышал, эти суки любят много говорить. Бензи гэнг не в этом дерьме. Бензи гэнг хасл, целого мани. Бензи гэнг волд райд, оф зе щит, бэйч. Мерха, дай ему от ванова, одна любовь. Диджей тэйп, играй это дерьмо. Навсегда один рядом со мной, бэйб. Да мы варим это зелье, хога, стрэнда, бэйби, снэйп.
пик, бэйби, ты фильм Раша, бэйби, ты мне баху, эйп. Захожу на грязный трэп, и все кричат мне гол-гол тейп, гол-гол, гол-гол тейп, гол-гол, гол-гол тейп, ва? Гол-гол тейп, гол-гол тейп. Гол-гол тейп, гол-гол, гол-гол тейп, ва? Гол-гол тейп, гол-гол тейп. Я работаю так много, сложно бы усталость. Бэйби тейп забрал все деньги, и вам не осталось. Да, у нас кусты в Рязани, бой, но это мало. Статы флексит шпатным нам баблом, бой, не дави на жалость. Пройдя длинный путь, я стал настоящим. И пиздишь патроны в жизни просто ящик. Делаю дела, и я закрыт от вашей фейхуни. Фейки хейтят нас, но, блядь, сука, у меня нет любви. Давайте со мной твоя бэйби мама. У меня есть моли, ёшка, белый снег, а Хана Монтан. Чёрный поезд, рэпа, калькулятор, я считаю гвалу. Заключаю брак за песню, каждый день активно мало. Молодым, и запомни меня молодым. Я один на миллион, но будет я бы не один. У меня есть он, и нет, и чуть за тех один. Да? Бога нет, но я молюсь, ведь Бог один. Один, но рядом со мной много, бэйби. Там мы варим это зелье, хогл, спенда, бэйби, снег. Бик, бэйби, ты фильм Раша, бэйби, ты не бафу, бэйби. Захожу на грязный тряп, и все кричат мне гугл, тейп, гугл, гугл, тейп. Гугл, тейп, а? Гугл, тейп, гугл, тейп. Гугл, тейп, гугл, гугл, тейп, а? Гугл, тейп, гугл, тейп, а? И бэйби, мама знает, что я джу. Неважно, где был, я помню хуй. Если я на пати у меня, сколько ему тянут много рук для их подзвук, я не ехал. Курил пару грэм, готовься и грэмми. Знаем, хлопай. Ладно, запутаю. Охраняю бэкер, продавай стилин колец. Мой бэн, ты считал этот нал, пока твой бэн считал овец. Да, и стоял я в руках, ты пропал бэн за линзы, а ты просил, ты садили твой бэн. Я ранкал бэн, разбил черный линию, да, если в моем драке они то фабы супермен. Ау гуд, если рядом мой балки. Я работаю, ты слышишь, ски, ски, ски. Вы спокойники на запах наши комики. Я оставлю свет, столик, закончил свои фабрики. Всегда один, но рядом со мной много, бэйб. Да мы говорим, это зелье, хуй не спонта, бэйби, стейк. Бэйби, ты фэм рашка, бэйби, ты фэм рашка, бэйби, ты фэм рашка, захожу на обязанный трек, и все кричат, я долго, тейк, долго, долго, тейк, долго, тейк. Гол-гол тейп, гол-гол тейп. Гол-босс, гол-босс, гол-босс. Гол-гол тейп, гол-гол тейп. Каждый день недели попадаю в это ты. Да я верю, что мой бог запомнит. Молодым, бик, бэйби, ты в власти, бик, тейп, везде стрим. Собрал свое дерьмо и кинул весь на трипл гейм. Помни молодым, бик меня молодым, и запомни меня. Дым запомни молодым. Так, прикольно, в принципе. А, проголосовать за данного выступающего на караоке вы можете в чатике голосования, ставьте реакции. Вам не сложно, им приятно. Есть кому что передать, там, приветик и так далее? Нет. Нет. Ну, тогда спасибо тебе за выступление. Угу. А, приходи еще, если что-то есть. Хорошо. Потом, ну, могу еще раз поднять. Хорошо. Удачи. Так. Давайте вам тоже. Давай. А, давайте следующего. Следующего или следующего выпустить. Алло. Здравствуйте. Привет. Ты будешь петь на укулеле, правильно понимаю? Да. Тебе будет не нужен. Хорошо, в принципе. Угу. Как будешь готов, можешь начинать? Я могу начинать? Да. Окей. Я надеюсь, нормально будет слышно. Прокурор. Голос твой тёплый губы, так нравится мёрзнуть, а мне нравится клубы. Я не до этого, я такой безнадёжный. Ты такая нарядная, идеальная ложа. Пустой парадной. Плакали батареи труб.
тобою целую, целую твои нежные губы. Мало ли, что подумают люди. Я такую, такую никогда не забуду. Знаешь, думать и париться бесполезная тема. Мы с тобой поднимаемся по лезвию в небо. И не хочется сдержанным быть обыкновенным, когда ты это бешенство запускаешь по венам. Запотевшие стекла и картины руками, эти белые стены стали для нас облаками. Ты такая красивая, словно мне это снится. Это только сейчас, это не повторится. Плакали, плакали батареи трупы. Я целую, целую твои нежные губы. Мало ли, что подумают люди. Я такую, такую никогда не забуду, никогда не забуду. Никогда не забуду, никогда не забуду, никогда не забуду. Не, это была имба, кстати, очень красиво спета. Да, это очень круто. Второе живое выступление, первое было от Леры, но там без акулеле и без гитары. В принципе, очень красиво спела. Голосуйте за нее в чатике голосования. Есть кому что передать, там, не знаю, пожелать? Не пишите мне, пожалуйста. Все, понял, извини. И это все? Да, это, в принципе, все. Как покинуть? Да, я могу тебя пустить, в принципе. Спасибо тебе за выступление. Вроде все, да, мунул. Так, сейчас, погодите. Просто так, личка разорвалась. Передаю привет Тимоше. Илон передает привет Чеке. Кисенок передает всем привет. Я Сабинуна мама передаю привет Дитриху. ПЖ. Вот. Так ладно. Выбор на Роднобича. Меня слышно? Да, все. Все, нету текста. Все. Так, сейчас я тебе бота включу. Пока текст найди. Уже. Так, готов? Да. Сейчас. Крестики, нолики, две миланы, домики. Укатились даже шарики за ролики. Улыбаемся, разгоняем. Люди обзываются, что мы две потемучки. День почему, кому я говорю, не пути ведь люблю свою лучшую подругу. День почему, кому я говорю, не пути ведь люблю навсегда мы друг для друга. Веники в ютубе и на телеке. Мы тикток доводим топы до истерики. Сразу все влюбятся, когда хочу на ручки. Люди обзываются, что мы две липучки. Иди, не пути, ну кому я говорю. Не пути, я ведь люблю лучшую подругу. Иди, не пути, ну кому я говорю. Не пути, ведь люблю твоя там и друг для друга. ЛП. Thank you.
У нас там у того свой Дисней. Нам не надо кукол. Повсюду за мной везде. Моя лучшая подруга ЛП. Ну все, можно вырубать. Ну, все. Это круто, это реально классно. Проголосуйте за молодую легенду в голосовании. Можно привет передать? Да, передавай. Передай привет своему батя Езеру. И все. Понял, спасибо тебе за выступление. Угу. Удачи. Так, какой у тебя трек? Сейчас, секунду. Я хочу спеть именно для тебя песню, Серёж. Это Валентин Стрекало, «Всё решено». Это вот, знаешь, по моей первой мысли «Приеду тебя чисто». Сейчас, погоди. Так, сейчас, а сколько, когда у меня собрание? А, похуй, не пойду. Скажи, очень важным делом. Ё-моё. Так, надеюсь, что я сейчас её найду. Смотри, подпевать можно в одном куплете с тобой? Да. А, где «Всё решено»? Все решено, мама. А, все, понял. Папа. Мама, папа, че? Читроллинг не ушел. Ладно. АСД передает всем привет с Левом с Питера. Я, кстати, с Питера тоже привет. Но не с Левой, жалко. Виа передает привет Стэнли. Бля, я ебать, тут так ору с ников некоторых, там, Абобус, блядь, Змей. Нас наших. Ча, открыл. Готов? Готов, но я это, но... Да. Всех бы вспомнить. Ну ладно, похуй, на ходу вспомни. Все. Я не знаю, как эту боль преодолеть, как заставить мое сердце вновь биться. Когда ушла любовь и так и не дав нам улететь, не удосужившись даже... Блядь, проебался. Далеко, далеко, в дальние страны. Далеко, далеко. Я уеду лечить свои раны. Наверное, мама, почему я так плачу в последнее время? Откуда женское белье в моем шкафу? Тебе придется поверить. Все решено. Мама, я гей. Папа, я гей. Можете просто промолчать, можете злиться или беситься. Мне на это наплевать. И не важно, как уходить, если устал, если не с кем делить свои чувства. Разбитое сердечко не склеишь по частям, и любовь не заставишь вернуться. Далеко, далеко, в дальние страны. Далеко, далеко, я уеду лечить свои раны. Ты, наверное, спросишь, мама, почему? А, устал улыбаться. Зачем я повесил постер Джорда Лу? Мама, смирись и расслабься, смирись и расслабься. Все решено. Но, мама, я гей, папа, я гей. Можете просто промолчать, можете пыться или беситься. Ну, а я пошел гулять с Эдиком, с Яриком, с Мариком.
Из третьего подъезда с Коленькой, Сереженькой и Гришей, папиным другом детства, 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 папиным другом детства, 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 папиным другом детства. Ладно, короче, я полтекста не помнил. Я немножко еще подправил, сказал ты. Это самая лучшая песня, которую я слышал за сегодняшний вечер. В твоем исполнении. Было бы еще охуение, если бы я нажрался, блядь, а потом говно нахуй. Брат, я подпевался песня, честно скажу. Да, все. Все. Я пошел. А, передай привет своим. А, блядь, мама умерла. Осуждаю, осуждаю такое. Держу. Так, и ща. А ты что хотела спеть? Ай, блядь, подожди. Надеюсь, через бода. Марат, я тебе сейчас выговорю, буду такие слова. Всё говори. Ой, блядь. Ты, пожалуйста, что я осуждаю. Блядь, сейчас я ботан, я забыла про него. Алло? А бот уже играет? Не-не-не, ты мне скинь в лес. Блин. Хочу, кстати, передать привет Крутошо, и Элон передает привет бабушке Соле. Короче, этот трек будет посвящен для двух людей, для Банка и Сереженьки, Шизаки, моего любимого мальчика, и для вон там сидит девочка, Виолетта, да. Марат, не пиши мне такую. Ну ладно, еще Марат, я пишу. Нас почему-то захейтили, кстати, вообще не. Грустно. Сейчас. Вот у нас. Так, где она? Алло. Готова? Да, заряжена. Это та песня? Да, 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 это она. Все, все. Ой. Это расслабься. Моя поездка полная с тобой, Денис Кортник и Эврозия. Я крепнул тебя рукой, и ты была не против. Я пригласил тебя в ЛР, хочу тебя. И мы приехали к Орле на скоростном лимите. Серёжа, где то вроде тебя. Когда мы прибыли домой, уселся на диване, услышал часть связи твой, поток слез ляля. Вот мы разделились, ты устно меня скрыла. Но ты сказала мне в России, я не такая. Я ебался лишь однажды, ой. Ты не такая, как вся. А что
Искра святою душе, будь я спокоен. Скажи со мной, что я недостоин. Мы ради кого вроде тебя. Все. А. Все. Все, сейчас. Да. Шли языки. Да. Уф, и вода. Вот так вот сделаю, хорошо. Так, бота. Ребята, проголосовать вы можете в голосовании. Так, есть кому что опять передать, там, не знаю. Да, есть, конечно. Любимого гандро. Все, понял, вопрос сошёл. Сейчас следующего подниму. Так, бота надо размутить. Ага. Ой. Ладно, команда не та, но пофиг. Так, короче. Хочу передать привет Джебику и люблю Грушу. Это от All. Стэнли передает привет Мураду от Стэнли. Понятно. ФГ ДЖХОЖ передает привет 143 Влад Китс. Также передает привет Оливке, не говорю от кого. Да, Оливка, заткнись, блядь. Всем привет! Какую песню вы хотите петь? Я думаю, вот эту. Сразу говорю, у меня на заднем фоне мои друзья, они будут подпевать. Так это же круто. Сейчас, где бот? Я бота не вижу. А! Понял. Ну и чё, долго мы будем? Погоди, я бота подниму. Мусолить, размусолилась. Сейчас я настрою пару, секундочку, чтобы меня лучше слышно было, секунду. Вот, вот так вот. Во, меня лучше слышно? Алло. Нормально. Более-менее. Вообще кайф, да? Кайф. Так, ну всё. Вот. Всё, я его му... Блядь. Так, всё, сначала Тимур. Тимур, на микрофон. Нормально, нормально, Тимур, давай, давай. Ярости. О, да. Микро. Чувак, ты дрищ, какой у тебя жим? Давай, Тимурчик, давай. Они боевые. О, да. Давай, давай. Ваня, Ваня, давай. Микро, как томат, прихлопнул уёбка. Давай, давай! У-у-у! Ван Петуш и Лена, мама Камиль, давай, давай! И венчёры собаки положу я вам чапер. Алёша, давай, дай. Да всё, заткнись, я буду. Да, всё, отвали баба. Помню время мафии, но сквад давно не тот. Всех забанили за кабум обход. Путеры закпал себя с приходом пальмы, пошел блат, пошли рамсы. Ебанаты с пальмы начали офигевать, их поставили на роли, они начали... Что? Да, правильно. Не знаю, сами дурку и бланта, хотя это два ебейших наркомана. Давай, давай. Все услышали? Химии в армию, хотя малой кикламбир со... Опа! Памела, застроли. Школьники! Посиди еще чуток, тебя точно повысят, тебя точно на старшего возьмут. Бля,
Что-то у меня опять воздушку включили. Все, давайте, ребят, удачи. Давай, да. Водочка, давай, твоя очередь. Да, брат, принял. Сейчас разъебем этих пидорасов. Казаться чеченцами без разговора, ебашим, блядь, как с фальмовой ролью. Народ сейчас мудро смещаем, уёбка, осталось один и путём перемен. Рома на руке, мы трахнем коробку, Алёша ебланду снила помойный. Чего не пизди, кидаем мут мусоровку, я с аэропорт просебал слишком. Ой, помедленней! Как сейчас про микро не шарит. Не шарит, что ли? Вели на моду моего лучшего фана с именем Ваня. Вы знаете, парня, мазочка некий, ты старый, как дед. Настолько ты старый, что в помине нет. В авантюрах и на иной послужности. Ну что? Да. Сука, мы колемся как ёж. Или колемся как ёж, а? Тимур, посмейся! Тормози, да, нормально делай. Хорошо, ща. Записали бенгер, ожидаем деньги. Если ты не понял, числи здесь легенда, гэнг. Записали бенгер, ожидаем деньги. Если ты не понял, пальми здесь отмена, гэнг. Записали бенгер, ожидаем деньги. Если ты не понял, числи здесь легенда, гэнг. Записали бенгер, ожидаем деньги. Если ты не понял, давай, страх ледачей гуляет, твоя очередь. Подходи к микрофону! Закрывайте ебальники, ничего не пиздите. Ваши визги как морки, Маша свиньи. Ее мама не знает, что такое инста, поэтому кидает мне нюцы в WhatsApp. Помню я случай на мафии, когда утром Underwater проснулся от нимок потертости. Чего я... Да, помню тоже. Правильно, обоссался дважды, гондон. Одна и та же хуйня. Паропка, кактус, Керекс, чел, Белла, Флупер, Шоня. Да! Пизда, малафья, путана, давалка, блядина, блядина. Белла, местный алкаш из Мытищ, помни, да! Я тоже помню! Чел, АК-2, чиркаша над глазами. Так, давайте, пацаны, теперь все вместе. Сука, не смейся, тварь. Ты, блядь, гандон, нахуй ты меня упоминаешь, блядь, тут гандон. Чё, да пиздели с долбоёба? Вот и думайте своей башкой. Все, пацаны, красавчики, спели по чёткому, по нашему, по украински. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал uberchannel.com. Всем пока. Если кому еще понял. Голосуйте за выступающих в чате голосование. Так, сейчас следующих посмотрим. Так, еще передает от Hate Me Please. Привет Наталье Ильине и Наталье Наумовой. И передаю привет моему самому хорошему другу Модеру Лоранто. Любимому, может быть? Нет, нет, не любимому. Фраза как бы на самом деле. Он тебя любит, Лоранто. Алло. Так, привет тебе какую? Я могу самостоятельно включить, в принципе. Что именно? Бота? Наверное... Нет. Я могу включить... Саундпад, телефон? Да, саундпад. Саундпад, ну хорошо. А какой трек? Я не знаю, может... пускай выберут. Первое — это Камень Флюер. Или же второе — задолбал меня игнорить Дора. Дора, готова? Давай Дору тогда. Да, Дору, окей. Ты вроде должно нормально слышно быть. Я хз. Сейчас. Слышно? Да. Ну тогда вот. Да ты задолбал меня игнорить, можно уже, я не могу так больше. Да ты задолбал меня игнорить, я иду каждый день. И хотя бы эмоции, да ты задолбал меня и вновь. Можно уже, я не могу так больше. Да ты задолбал меня и вновь. Знаешь, каждый день. И хотя бы эмоции, я писала тебе 50 сообщений, но ты не прочитал, а я ждала весь вечер.
залипала в сети, мои глаза покраснели. У меня минус 3, тебе спасибо за это. Но ты так и не написал. Хотя с вечером лайн было все в сетях. Но ты так и не написал. Хотя весь день залипал свои посты в инстаграм. Блядь, хули оно выключилось? Да, ты задолбал. Меня игнорить, цеху можно уже, я не могу так больше. Да, ты задолбал, меня игнорить, я иду каждый день, и хотя бы эмоции. Да, ты задолбал, меня игнорить, сколько можно уже, я не могу так больше. Да, ты задолбал, меня игнорить, я иду каждый день. Не хотя бы эмоции, не мое чувство прям с экрана. Пропусти через фильтр инстаграма. Да в окном смешные маски и снапчата. И сохрани в секретном чате телеграма. Ты узнаешь меня в самом грустном смайле, что украшает сообщение ВКонтакте. Я стану твоим самым первым лайком. Что ты поставишь, что девчонки в щебеталке? Да, ты задолбал меня игнорить, сколько можно уже, я не могу так больше. Да, ты задолбал меня игнорить, я жду каждый день и хотя бы эмоции. Да, ты задолбал меня игнорить, сколько можно уже, я не могу так больше. Да, ты задолбал меня игнорить, я жду каждый день и хотя бы эмоции. Блять, пиздец. Прикольно, прикольно. Ну, самое главное, что тебя было слышно через саундпад. Проголосовать, да? Можете в чатике голосования, ребята. Вам спасибо. Это не сложно, а выступающим очень приятно. Есть кому еще передать? Я думаю, вряд ли есть кому передать привет, так что я, пожалуй, пойду. Всем спасибо. Хорошо, спасибо, что выступила, удачи. Спасибо. Так. Серёжа, чекни лаз. Давай ещё. Да. А чё я? Ёп, бля. Алло. Меня нормально слышно? Да, хорошо. Да, спасибо. Блин, ну, если что, песня называется «Скорбинка». Сейчас, я не помню, как называется. Странная, вот. Певица «Скорбинка» странная. Странная? Странная, да. Всё, понял. Тебе сейчас бота? Нет, я на гитаре. А, все хорошо. Сейчас только один вопрос. Гитару нормально слышно? Все, что-то сыграй, типа, то там чуть-чуть было. Ты сейчас играешь? Серьезно, гитару не слышно, капец. У тебя не стоит шумоподавление? Сейчас попробую его убрать. Привет моему любимому Ванечке. Там, смотри, короче, видишь, шумоподавление с помощью CRISPR надо отключить. Возможно, у тебя будет слышно гитару. Можно начать с телефона. Сейчас. Это в голосе же редактируется, да? Смотри, да. В голос заходишь, голос и видео. Там должно быть шумоподавление. Тебе должна она быть выключена. Да. Вот, нашла. Видишь, шумоподавление пусто должно стоять. Все, поставила. Сейчас. Теперь нормально слышно? Да, сейчас вообще идеально гитару слышно. Все, все. Сейчас. Все окей. Если тобе много из тех весенних одуванчиков, желтый гараж теряет вкус в моем стаканчике. Пьяная, странная, но с хорошими данными опять перенесла на субботу с другим полутурком свидание. Ромашковое платье и земные узоры, но фигурка и платья за новые позоры. Зачем нас тут и ты?
а чтобы их сломать. Зачем был создан ты, а чтобы тебя целовать. Ну а зачем пишу стихи, а чтобы заценить. Каким бы ты ни был плохим, ты меня зачем, когда так купил. Наверное, застолбался, что нашел от орла и решки. Я бы тоже укатила с тобой покататься какой-нибудь. Путешествие. Хочешь, посвящу тебе песню, а хочешь целый альбом, а хочешь те самые телесные платья скитать, спою под окном. Мальчик, какой же ты няшка, убью всех супер с ромашкой, я стану многоэтажкой, чтоб ты мог наслаждаться как. Научи, дорогую, если ты разорвешь мое чудное мятное сердце. Я тебя унижать буду в песнях, поймешь, где ты, а где свое место. Если это вино в гостях весенних одуванчиков, желтый гараж теряет вкус в моем стаканчике. Пьяная, странная, но с хорошими данными, опять перенесла на суббот с другим полутурком. Свидание. Вроде нормально сыграла. Прикольно, прикольно. Есть кому что передать? А, нет, у меня друзей нету. Тут, которые сидят. А, ну так позови их. Будете вместе сидеть. Так, в принципе, проголосовать можете в чатике голосования. Вот. Всё, спасибо, удачи. Что выступила. Удачи. Так, ща тебя пущу тогда. Лоранта передает привет маме и бабушке своей. Ты забыл назвать, что любимая твоя. А, и маме Сереже передает привет. Ок. Алло. Крэзичак. Сейчас, давай тебя пущу. Так, где ты? Пум. Алло. О, а, теперь слышно. Так, какая у тебя песня будет? Бог танцевать ее через... Вот, а. Вот. Да. Хорошо, ща. Готова? Да. Все, я включил. Ты говоришь, что я плохо танцую. Ты с ним поведёт, из окна ведёт, твоя сподёт. Парень, нет, кто не танцует плохо, тот не танцует. Ты нет, будут не занимать, что ж тебя пройду. Принимай это, ты свой стиле. Так, решайся, так. А, что ж там танцует, так, нет. Мы танцуем для себя. Принимаем это для себя. Мы общаемся. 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 Мы
Есть кому передать привет? Да нет, в принципе, нету. Только тебя, когда ты пил, тебя оглушило шумоподавление, у тебя, наверное, оно было стояло. Вот. Тебя там иногда было не слышно было. В принципе, нормально. Все отлично. Спасибо, обсуждал. Что вышла, выступила. Молодец. Проголосовать можете в чате голосования. Удачи. Спасибо. Давай. Так. Сейчас следующего. Че, Серега? Попробовать, как думаешь? Ну да, последним, давай. Давай, ластовый, чисто. Да, хорошо. Блять, вот на самом деле, вот почему-то люди не могут настроить свой микрофон. Они не могут отключить ебаный шмодав. Настроить громкость. Вот тут у одного человека только был нормальный микрофон. Ребята, пожалуйста, чините. Это Unreal слушать просто невозможно. Вот серьезно, я сижу, мои уши просто вянут. Вот там типы, которые пели, там вот этот ультра-длинный трек, и вообще не было слышно абсолютно ничего. Пожалуйста, перед тем, как петь, сделайте свои ебаные микрофоны, пожалуйста. Так, сейчас я скипнем. Покажи текст, найди. Да, я этот текст на YouTube знаю. Понял. Это мой трек, нахуй, это я его писал. Делать деньги? А, е, Моргенштурн, блядь. Делать деньги, блять, вот так. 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 Пальцем щелк и деньги в банк. Самый дикий это факт. Но гордился бы мой папа. Делать деньги, блять, вот так. Пальцем щелк и деньги в банк. Самый дикий это факт. Но гордился бы мой папа. Оу-оу. Свежий молодой, будто Джей Кол. Снова забирает этот бэнкролл. Суки меня любят, это бэнкролл. Не путай меня с грязью, это мой флоу. Пау-пау, залетай в биты, будто папа. Как так, стагнуй, сука, дается как капкан. Пау-пау, залетай в биты, будто папа. Шот, твои суки в рот, шот. Ху, парень, да давай-ка по деталям. Я тебе не угодил, это не тот, что ты ждал. И суки, тебя не шут, эти ублюдки понимают. И зря второй сезон, я тебя не хочу, я тебя нахуй. Я тебя, бро, так навалили дизов и пошел вон. Я самый дикий был и я остаюсь. Правила игры опять перевернул. Делать деньги, блять, вот так. Делать деньги, вот так. Делать деньги, да, вот так. Делать деньги, блять, вот так. Делать деньги, блять, вот так. Забавно наблюдать за тем, как вы ненавидите меня. Скатился, зазнался, зазвездился.
Не забывайте, что я хотел стать. Дальше, брат, можешь скипать, там больше ничего не будет, брат. Ты можешь скипать, там все. Все, понял, брат. Брат закончен. Есть кому что передать, да? Конечно, есть. Ты что, магаданским бандитом. Лысая гнизи, Данилу Макогону. Такая лысая гнида. Потом Роман еще, такому маленькому пупсику, и Женьке. В принципе, все. Ребят, пожалуйста, чините микрофоны свои. Все. Всех целую, обнимаю и плюху в челягу, нахуй, давайте. Голосуйте за Моргенштерна в чатике голосования. Так, следующий сейчас вызовем. Так, Влад Китс передает привет Диме Попову. Алло. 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 Так. Мне скинул? Сейчас, стой, подожди. Все, понял. Готово? О, бля. Я случайно бота замутил. Мама Жан, я приду домой. Может быть с женами, а может холостой. Я волнуюсь, мама Жан, я вернусь домой. Может быть с женами, а может холостой. Слева горы, справа холками. Я не скажу, это горы справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. А, ну ладно. Бот, кажется, в пляс шел чуть-чуть танцевать. Ай-яй-яй. Могу заново включить, но... Давай, давай! Всё. Справа горы, слева горы. Чем выше горы, тем ниже приора. Меня нормально слышит, алло? Конечно. Да-да. Слава богу. Ну, типа, подожди, Горы справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Горы справа горы, а вдали Кавказ. Волнуйся, мама Жан, я приду домой. С женами, а может холостой. Не волнуйся, мама Жан, я приду домой. Может быть с женами, а может холостой. Горы справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Наливай. Все, можете выключать. Спасибо. Ладно. Есть кому передать привет там? Да, есть. Я передаю привет Мураду и Стэнли. Да. Спасибо, что разрешили мне петь.
Так. И тут яростный фанат один хочет передать тоже привет. Лоранто, привет таджикистанцам от казахов. Проголосуйте. Так, ребят, проголосуйте, пожалуйста, всех, кто выступает в чатике голосования. Вам не сложно, им будет очень приятно. В принципе, все, тогда я могу опускать. Так. Надеюсь, бот перестал петь. О, фух, слава богу. Так, следующий. Так. Ой, алло. Привет. Так, ща, погоди. Скопирую ссылку. Так, там текст найди и так далее. Да, уже. Так, сейчас скип. Так, тоже, в общем, человек мне пишет, hate me please. Передает привет Жанне Лазарева и Веронике Гордеевой. Моё манекриты, вы следите, вот улыбик к экрану, на злазец дивану, побачили в мене. Очі невинні, опилки неважні, ось все справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кої-хто не вірить, що я синебо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кої-хто не вірить, що ясне небо, я скоро поверну ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером, якогось осла привезли на зйомки, та хвісти десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кої-хто не вірить, що ясне небо. Це, в принципі, все. Там далі можете сказати. Так, есть кому передать привет? Передаю привет Джебику и люблю груши. В принципе, все, у меня нету друзей. Все, понял. Спасибо большое за выступление. Проголосовать можете в чатике голосования. В принципе, спасибо. Удачи. Так, ща. Алло. О, кайф. Ты какой трек будешь петь? Наверное, кайф. А у мины дайте? Кайф. Нет, ТП на Аме. Уф, нифига себе. Мне главное в слово попадать. Да, успеешься? Я очень волнуюсь только. Да, не волнуйся. Давай переволнуйся сейчас, чтобы потом это не волноваться. Можно сразу передать привет? Да, конечно. Хайосику передаю привет. Вот. Это ему песня. Хорошо. Посвящается, все. Сейчас кипну еще раз. Все, я включил.
ТП отменено, игра проебана давно, и это все моя вина. И если тот день не вернуть, я все равно продолжу путь, просто забудь навсегда. Я собираю на амарадик, для чего ради, ну для чего ради, мне говорят, чтобы показать, но мне так по кайфу, я такой. Я же я хотел, я же всю игру тащил, ну только один момент. Ну какой же я дебил, моё ТП отменено, игра проёбана давно, и это моя вина. И если тот день не вернуть, я все равно продолжу путь, просто забудьте навсегда. Если бы не сказал, чем моё ТП обернется вдруг, я бы ни за что его не отменял, я бы вообще в тот день не заходил в игру. Я ненавижу ебаные паузы, с ними мне снова приходится думать, как бы я не зарбашил всю базу блядский мисклик, но какой же я придурок. Я же не хотел, я же всю игру тащил, но всего один момент. Ну какой же я дебил, моё ТП отменено, я проёбана давно. И если тот день не вернуть, я все равно продолжу путь, просто забудьте навсегда. Все, можно скипать. Спасибо. Пожалуйста. Это круто. Так, вода замучи, чтоб не перебивал. Еще кому-то привет есть передать? Да нет. А, ну вот, сука пишет. Передаю ему привет еще. Сейчас. Проголосуйте за молодую легенду в чатике голосования. В принципе, спасибо за выступление. Удачи. Спасибо. Так, кого там давать? Тебя. Так, кстати. Так, алло. Савечка передает привет Дмитрию Мардеру. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, вы мне кидали. Так, все, да? Меня слышно, да, нормально? Да-да-да, сейчас. Не, я этот, у меня все тут само на готове. Скажите, а можно это чуть-чуть рассказать про себя там? Или нельзя? Чем? Про себя можно чуть-чуть рассказать вкратце? А, да-да, можете. Вот, меня зовут Максим, я начинающий видеоблогер, снимаю ролики по играм каждый день, и стримы делаем. Вот, еще приколюхи в Дискорде. Завтра, а нет, не завтра, через 3 дня дня рождения, вот, жду вас всех на ДР, вот. Прям дома. Куда приезжать? А, этот, на стрим просто залетаешь и все, на стрим уже запланирован, вот, будет очень приятно. Только без рекламы, но я тебя поздравлю. Но... Да, ну. Спасибо. Так, все, что начинаю. Короче, исполняю песню Токио, кто я без тебя, из 9-й роты, все, погнали. Сейчас, погоди. А, не, у меня своя же музыка. А, да. А, все, это. У меня все своя. Я иду навстречу солнцу, я дышу порывом ветра. В голове одни вопросы и ни одного ответа. Наконец все изменилось, разделилось до и после. Я ловлю себя на мысли, кто я без тебя? Глоток дождя попал мне в горло, я захлебываю счастьем, я живу, я плачу снова. Я как роза на песке, своей тоске, своей любви я раскрываюсь, я вишу на волоске, я потеряюсь без тебя.
впереди темно и страшно. Я сильнее своей тревоги. Я могу, я выну сердце, чтобы осветить дороги. Я последний или первый, я герой или убийца, что скрывают мои лица. Кто я без тебя? Глоток дождя попал мне в горло. Я захлебываю счастьем. Я живу, я плачу снова. Я как роза на песке, своей тоске, твоей любви я раскрываюсь. Я вишу на волоске. Я потеряюсь без тебя. Без тебя глоток дождя попал мне в горло. Я захлебываю счастьем. Я живу, я плачу снова. Я как роза на песке, своей тоске, твоей любви я раскрываюсь. Я вишу на волоске. Я потеряюсь без тебя. Кто я без тебя? Глоток дождя попал мне в горло. Я захлебываю счастьем. Я живу, я плачу снова. Я как роза на песке, своей тоске, твоей любви я раскрываюсь, я вишу на волоске. Я потеряюсь без тебя. Очень сильное выступление. Я вообще в шоке от вашего выступления. Вы очень талантливый человек. Вокал, ты хотел сказать, очень. Да, сильный. И очень сильный вокал у вас. Вы где-то тренировались, или это у вас при рождении такой дар? Я просто видеоблогер, и все. А, я просто видеоблогер на YouTube. А, да. Этим все сказано. Да. Все, понял, тогда тоже стану потом. А есть кому передать привет? Да, уважаемым подписчикам моего YouTube-канала, который увидит это видео скоро. Понял. Имба. Ура. Все, мама, я в YouTube. Спасибо за выступление. Вот. Удачи вам. И вам. Развития. Все, да. Спасибо. Проголосовать за данного человека вы можете в чатике голосования. Так, поднимаю. Ой, бля. Алло. Здравствуйте, боже, наконец-то. Да, здравствуйте. Сейчас посмотрю, что вы поняли. Прости, пожалуйста, да-да-да. Ничего страшного. Забомбила. Гонфлат? Да-да-да, зашли. Вы сами будете? Бег, да? Да, гитара. Все, понял. Могу начинать? Да-да-да. Во мне дырка за шеей, я пустой, как мой кошель. Мир тир, где мишень, пепл, рикошет. Во мне дырка за шеей, я пустой, как мой кошель. Мир тир, где мишень, пепл, рикошет. Во мне дырка за шеей, я пустой, как мой кошель. Мир тир, где мишень, пепл, рикошет. Во мне дырка за шеей, я пустой, как мой кошель. Мир тир, где мишень, пепл, рикошет. Во мне дырка за шею, я пустой, как мой кошель. Мир тир, ты мишень, пью-пью, рикошет. Во мне дырка за шею, я гоняю ветер в ней. Ветер рак для фитилей, ищу место потеплее. Черный якорь на столбе, постепенно по пизде. Каждый день канитель, вместо листьев на столе. Наступить дела постель, гнить пить дерьмо властей. Считать цифры соцсетей, это жизнь летит пиздень. Забери меня скорей, увези за сто морей, из могилы в колыбель наимался. Забей, маме дырка за шею, я пустой, как мой кошель. Мир тир, ты мишень, пью-пью, рикошет. Во мне дырка за шею, я пустой, как мой кошель. Мир тир, ты мишень, пью-пью, рикошет. Я смотрю, как отлетают от меня цветные сны. Я убегаю от рутин, но она быстрее в разы.
Аэрослоу телевизор заберет свою рыбешку. Аэро ходит по грибу, ты моя крипсилоцибин. Я устал, хватит срать, нет любви, я босяк. Кошелек, стыдоба, посреди груди дыра. Это дело двух босых, они сошьют, и я свежак. Но что мне делать, если люди все вокруг цветная мрать? Достала листать ваши сторис, пизда. Листаю инстаграм, пока Влада крутила. Парни пишут, чтобы я оставил их подруг покой. Но ведь я не сам их звал, я не сам их звал. Конец. Боже. О, это, кстати, жестко было, прикольно, мне понравилось. Да, я запутался, боже, простите. Да ничего, все хорошо. Да не, это классно было. Прикольно, прикольно. Есть кому что передать? Диси и 18-му кубрику. Я подписан, я подписчик его. Хорошо. Голосуйте за молодого выступателя в голосовании. В принципе, спасибо тебе большое. А и вам приветик, кстати. Спасибо. Я тоже. Неожиданно, никто не передает. Все, тогда отпустила, так вызываю следующего. Бля. Здорово. Алло, привет, сори. Просто очередь, вообще жесть. А так, ты через бота? Нет, я сам играю, сам пою. О, хорошо. Все, могу начинать? Да-да-да. Я нажрался прям хорошо. Прям. Ну, поехали. Что будет, то будет. Да нет, это не бабло. Вау, это вообще жестко, прям капец. Офигеть.
Я еще, ну, вообще не заплакал. Да, прикольно. А, так, есть кому еще передать там, пожелать? Да не знаю, да всем привет просто, всем. Блин, талант реально. Так, проголосовать можете в голосовании. Очень круто спело, мне понравилось чисто. Сделайте мне хорошо лайк просто. Так, все, тогда тебя опускаем. Спасибо большое за выступление. Так. Так, следующего давай на тебя. Алло. Алло. Привет. Привет. Ты мне песню скинь? Нет. Ясно. Что? Ладно, скину. А куда? Кому именно скидывать? А мне в ЛС. Хорошо. Я скину. Секунду. Блин. Где эта песня? Вот она. Я ее нашел. Так, сейчас. Я тебе ее скинул. Песня, она моя любимая. Ща. Ее нашел? Надеюсь. Да-да-да. Когда можно начать петь? Ща, погоди. Начинай. Сейчас начнется припев лютейший. Смотрит, что там между прочим. Дверь на слабый заперта замочек. Вор открыть ее ужасно хочет. Вор замочек открывает. Алло, алло. Ну, ясно. Понятное дело, к исполнителю зашли его родные в комнату, поэтому давайте следующий. Не, песня просто классно заиграла. Привет. Здравствуйте. Алло, можешь это еще раз поговорить? Сейчас, секунду. То есть там иногда бывает это, или мне показалось, что у тебя микрофон что-то вот этого. Не знаю, может быть. Так, а какую песню? Сейчас, погоди, я скипну его трек. Ладно, гитару отложу, пожалуй. Песня «Вахтёром». А, я ты в интернете? Будешь... Как я? У меня сумпад есть, ёпт. А, ну давай с сумпадом тогда. Сейчас я найду. У меня есть ощущение... А, все нашла. Когда-нибудь я научусь так играть. Эх. Что-то как-то тихо. Не, нормально все. Ну из чего у меня голос может сорваться? Я не распевалась. Жестко. Тебе не нравится дым, а черт с ним. Он убивает слова, кругом голова. Уши разносит мова по дворам, что между нами чивава. О чем с тобой говорить, потеряли нить. Быть не с собой перестать и дома спать. Досты измерить на глаз и сейчас. Зачем ты давишь на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу сама, ты сама. А если ночи в Крыму, теперь кому? Я если встречу, потом передам ему писклявый твой голос. Ну я как Диса, у меня не хватает дыхалки. Твоя вина. Теперь узнаю, страна да темна. И донесут обо всем на FM-волна. Ой, да, трэш. Белые
Грязная посуда на хрущевке твоя. Кто мы и откуда, откуда задвигаем шторы? Кофеек, плюшки стынут, объясните теперь нам, актеры, почему я не так звену. Короче, я не буду допивать, тут у меня немножечко осталось времени. Я очень хочу похвалиться Дисе, который сейчас меня слушает, что я купила гитару. Белые обои, черная посуда. Yes, yes. Короче, Диса, смотри, что я умею теперь. Все. И мы с тобой, как два покойника, на пленка наши фото. Все. Yes. Какая сансара, ты еще дурак? Понял, есть кому передать привет там. Да, Дисе привет, все. А, и сейчас. Банкай, Шизуки, привет. Привет, привет. Все, пошли, давайте. Шизуки. Ага. А как тебе в доту на эсэфе играть под песню на гитаре? Я могу все устроить, если что. Я могу спеть фимлау тебе. Блин, спасибо, блин. Поморщать в лосике. Его пиздить будет, она конечно. Все это, когда я вас опускаю, блин, спасибо большое. Опусти меня, да, пожалуйста. Так, давайте, Литофис, теперь твое время. Да. А чё ты, погоди. Да у него там катка в доте, сделай дело. Секунду. Одно, погодите. Секунду. А, пою песню. Передаю привет. Ну. Знаешь, какая-то песня, ну, типа, такая... Ты мне скинь, я тебе включу. Тебе именно видос скинуть? Название тебе скинуть? Да, давай я тебе это... Ты её споё... Бля. Не-не-не, ты чё, у меня голос не настолько. Ладно, а чё спеть, ты мне что-то кидал? Миллионы чувств. Я не вижу. Bad всё, увидел, увидел. Да-да-да, увидел. Ты знаешь эту песню? Нет. Что, вообще? Это твоё исполнение, я узнаю. Не надо. Да, на, надеюсь. Если ты не то включишь, ну, я тебя зарежу. Если... Ладно. Там стрекало играет. Ой-ой-ой. Это она. Ещё. Темный ромовиски, сек на нашей крыше. Тебя я не люблю, но я люблю твою киску. Девочка со вписки, и меня не помнят. Тебя я не люблю, но обожаю твою жопу. Каждый день мы друг другу врём. Темный ром, белое вино. Важный секс, пока не рассвело. Миллионы чувств, только не любовь. Каждый день мы друг другу врём. Темный ром, белое вино. Грязный секс, пока не рассвело. Миллионы чувств, только не любовь. В номере гостиницы пахнет алкоголем. 50 пропущенных от твоего боя. Он тебя не стоит, но ты уже в курсе. На полных столик в ресторане, а на ужин пусть. Сидят разные, а он даже не тусит. Ты даже не спрашиваешь, а он тебя отпустит. Я даже не спрашиваю, но ты его любишь. Я не понимаю, возможно, мне не нужно. Киски, секс на нашей крыше, тебя я не люблю, но я люблю твою киску. Девочка со вписки, имя я не помню, тебя я не люблю, но обожаю твою жопу. Это даже мило, когда ты ему врешь, говоришь, не любишь тёрты, но это все пиздёшь. Говоришь, что ты зажил, что так любишь порошок, и мы врём каждый день, что не виделись еще. Каждый день мы друг другу врём. Темный ром, белое вино, грязный секс, пока не расцвело. Миллионы чувств, только не любовь. Каждый день мы друг другу врём. Темный ром, белое вино. Грязный секс, пока не расплело. Миллионы чувств, только не любовь. Ты
Слушаешь мой голос по ночам, ждешь, пока я приду. Не говоришь мне его имя, почему-то, почему-то. Выходные у меня как будто бы типа подруг. I'm busy as fun, and the city run food. And the city run food. And the city run food. Yes. Не, мне кажется, ну, что-то получилось. Окей, я тебя люблю. Спасибо. Блин, это так круто, блин. Это типа сарказм? Не, я реально. Это он мне сказал, это он меня любит. Какой спасибо. Мне Лоран, привет передать можно? Да, можно, передавайте приветы. Так, смотрите, передаю вот первому слотику, Зайка Стесняшка такая, вообще, бля, люблю. Второй слотик тоже, кстати, ничего. Третий, ну, не знаю, кто, какой-то администратор клонстафа, ё-моё. Также передаю привет всем участникам, которые остались. Чё ты перебиваешь? Замуться. Передаю также всем участникам, которые здесь остались, вот, кому не передал приветы, сори, вот, от всех передаю приветы, спасибо, пас. Голосуйте за него, это был первый слот, он красный. Ой. Так. Я выставляю на голосование первого игрока. Алло. Привет, привет. Да. Так, привет, через ботан, правильно понимаю? Да, да, да. Так, сейчас копирую. Лоран, ты можешь, пожалуйста, написать, я понимаю, что ты его сильно любишь, но... Ну, кстати, песня... Ну, да, у нас любовь. Я не понял. Так. Сейчас. Готово? Да, да, да. Алло. Все. Да, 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 да. Грохочет гром, сверкает молния в ночи, а на холме стоит безумец и кричит: сейчас поймаю тебя в сумку, и сверкать ты будешь в ней. Нет, хочется, холодный мой день. Топорик в лесу мчится, то к полю, то к ручью. Все поймать стремится молния. Смотреть на это выходник от на холме. Безумный спектал и чудил. А мне видно в соре с головою. Видно сам себя утром. Нет, наш выдумать такое подура. Топорик не сухнется, топорик на ключу. Тем поймать стремится мой. Утром по сельской дороге медленно шел ночной герой, весь лохматый и седой, и улыбался. То парень лесом чьи-то, то к полю, то к ручью. Но поймать стремится молния. О, круто, классно, реально, прикольно. Есть кому передать приветы? Да, передаю привет Оливке. Привет Оливке. Да, да. Оливка, привет. Оливка, ку. Еще кому? И вроде все, спасибо большое. Все, спасибо за выступление, вот. Пока-пока. Давай, пока. Я, кстати, ну... Шизуки привет передает. Блин, привет. Это вообще не передает. Привет, Майес. О, здорово. Майес, привет. Вы не виделись. О, привет. А чё вы, как тут вообще? Так, ребята, блин, извиняюсь. Теперь, ну, этот вечер приходится заканчивать на такой грустной ноте. Я хотел спеть еще. Ты хотел спеть? Ты ещё не дашь мне спеть? А что ты хотел спеть? Ну, сейчас думаю, погоди. Давай стрекало этот. Какое стрекало? Давай, да, блин, ты замучишься со своим стрекалом. Все решено. Нет, давай ты замучишься со своим стрекалом. Да давай. Я тебе помогу.
Егора Крида или Сочи? Ты что, дурак? Давай спекала. Сложно. Вдвоем. Так, сейчас. Типа я думаю, подожди. Да давай. Тут слишком сложный выбор. Да давай стрекала вдвоем. Тут слишком сложный выбор, а у меня... Нет, там, типа, там все решено. Я ЛРС, уже. Либо Сучек. Кого? Я ЛРС или Егор Крид, точнее, да. Давай еще грустную песню скажи, я вообще в одну. Давай грустную песню. Так и быть. Там на троих надо петь. Бля. Да похуй, я соло вывезу. Я мне кого-нибудь куплять заберу. Есть текст? Сейчас открою. Может, я тоже попробую? Бля, давайте втроём разделим. Давайте под конец все вместе споем. Давай. Какой куплет номер 3? Я трепила беру. Тут кто я беру? А, Моргенштерн трепил, и все. Там Егор Крид трепил и Моргенштерн. Я трепил. Там дохуя всего. Ну, вы вдвоём тогда поете. Давай просто по очереди петь, и все. По куплету? По очереди пейте. Да-да, просто типа пойте, бля. Гениус, открой. Держи текст. Трил пил. Я... Грустная. Да погоди, песня. Надо с одного... А, у тебя открыто? У меня Genius. А, у меня тоже. Ты сначала припев трил пил, а потом, к примеру, я куплет первый, да? Да-да-да-да, потом... Назару. Да я эту песню 100 лет не слышал. Ща. Надо свет выключить. Я пущу эффект. Ты пущу эффект. Знаешь, там один, ну, там, куплет один, блядь, прям такой будет. Ботан надо размочить, подождите. Бля. Все, Сережа, ты можешь разговаривать, я тебя размочил. Блин, спасибо. Все. Трек посвящается каждой девочке, кто сидит на трибуне, и Лоранта отдельно. Это сука хочет денег. Работай по стере, бэйби. Я кручу дерьмо прямо на стере, бэйби. Проходит каждый день недели. В моем доме, как в отеле. Сука хочет денег. Работай по стере, бэйби. Это сука хочет денег. Работай по стере, бэйби. Это сука хочет денег. Это сука хочет моих денег. Она любит не меня, а пару моих песен. Я не заслужу внимания этих дам. Им известно, мой карман имеет очень крупный нал. Я вижу на ось. Бля, я говорю, да не пью. Будто собака просыпалась, ты отправляешь мой мозг, и все это не всерьез. Детка, это все не все, ты где-то выпить на обосчет, детка, ты здесь ни при чем. Со схожей картинки, девочки-невидимки. И говорил, у каждой суки есть свой ценник. Знаю, кто придет, и я знаю ее цель, а ты змея. Я тебе не верю. Эта сука хочет денег. Дурак, что он текст идет. Чё? Ты следующий. А. Сейчас. Хочет денег. Поработай по стере, бэйби. Эта сука хочет денег. Поработай по стере, бэйби. Эта сука хочет денег. Сука хочет моих денег. Она хочет не меня, хочет трахнуть телек. Затем заслужил внимание этих дам, им не нужно слушать в инстаграм. Только не веди себя, как моя сука. Только это твоя лучшая подруга. Лёд в стакане, лёд на шее, или мой бриллиантовый ошейник. Детка не для отношений, это детка украшение. А на эти деньги я футболист, а любит игристы. Эта детка одевается, будто лицо хоббист. Она это сразу раздевается и ползает вниз. Или лёд в аркарде, я кидаю лёд на верст. Это самый грязный, а перед ними чист. А мне врёт, я последний капли для тебя верил. Я не понял, что... Денег. Поработай по стере, бэйби. Я кручу дерьмо прямо на постели, бэйби. Так проходит каждый день недели. В моем доме, как в отеле, сука, хочет денег. Поработай по стере, бэйби. Это сука хочет денег. Поработай по стере, бэйби. Это сука хочет денег. Весь мой life без цели. Нам не светят цепи. Где-то плачет река. Мерседес, блядь, белый. Везде строго первый. Сука хочет денег. Yes. Подмети ту мелочь. Подскажу, что делать. Папа хочет бать. Папа хочет бать. Бабби хочет баб. Я хочу ударить, шарить. Как ты заебла.
дать новую сюда. А чего же хочет эта дама? Эта сука хочет денег. Поработай по постели, бэйби. Лишь дерьмо прямо на постели, бэйби. Так проходит. Каждый день недели маем доме, как в отеле. Сука хочет денег. Поработай по постели, бэйби. Эта сука хочет денег. Поработай по постели, бэйби. Эта сука не хочет моих денег. Да, согласен, мы перепели всех. Блядь, это пизда нахуй, я не мог под их флоу попасть. Либо они очень... Они сначала так замедляются, потом резко ускоряются, замедляются. Сука реально не хочет денег. Просто она типа вот это послушать, это сука хочет моих денег. Есть кому передать привет, ребят? А, передаю привет Диме Мейсу. Передаю привет Толе Литл Физу. Передаю привет Банкаю. Передаю привет моему фанату на втором слоте. Кстати, хочу передать привет, Варанта, передаю привет самому тоже. Лучшему человеку, который здесь перепел точно всех, это Вихера. Это я. Ну, это Майс. Бату Вихере. Вот самый лучший чел, вот реально перепел всех. Просто легенда. Так, всем спасибо, кто был, приходите на следующую глобалку. Да не за что, не за что. Вот, будет на следующей неделе, да, вот. Всем удачи, всем пока. Пока-пока, с вами был Феромир. Всем пока.